Я думаю, что есть очень много вопросов у всех, но самый важный, наверное, вопрос о том, э, значит, почему значит, я и моя команда значит, не продолжили работу с национальной командой. Значит, э, после чемпионата Европы значит, э, я вместе со своей командой, со своими тренерами, мы приняли решение продлить контракт сделать пролонгацию с национальной командой. По приезду в Киев я встретился с президентом Павелко. И где я ему об этом сообщил? Он ответил, что он не готов обсуждать этот момент сейчас. Поэтому мы, я улетел в отпуск. Я встретился еще раз с ним на финале чемпионата Европы в Лондоне. Значит, разговора о пролонгации не было. 30 числа закончился мой контракт. Поэтому я сообщил в соцсетях о том, что мой контракт был закончен. Ни в коем случае я не говорил о том, что я ухожу. Я только предупредил всем о том, что мой контракт закончился. Значит, почему мы собрали именно сегодня пресс-конференцию, ну брифинг? Потому что я э, ждал, когда мои помощники освободятся, когда мы все сможем приехать сюда. Контракт был подписан э, год плюс полтора, значит. Э, После э, чемпионата Европы была договоренность о том, что две стороны, если они хотят пролонгировать, значит, они э, контракт продолжают. Почему я э, попросил федерацию подписать год и полтора? Потому что я считал, будет правильно подвести итоги после чемпионата Европы. Если команда выступила удачно, значит, был смысл продолжать, и мы хотели этому наше желание было, тем более мы включились только в отборочные чемпионата мира. Я разве сказал о том, что мы ушли куда-то? В соцсетях я описал вам, что у меня закончился контракт. Я никогда не говорил, что мы уходим. Мы не хотим работать. Я констатирую факты, потому что я, я нахожусь здесь две недели, я очень много слышу разговоров. Я думаю, что и болельщики, и журналисты, вся общественность должна знать о э, э, тех процессах, которые проходили. Значит, э, э, я, поздрав, я поздравлял э, дочку Андрея Васильевича значит, э, э, с день рождения. Мы общались по телефону. Значит, сейчас у нас контакта нету. Поэтому ни, ни звонком, ни смс. Ну, смс был, это э, пожелание значит, э, э, в дальнейшей карьере. Я э, получаю очень много email э, с приглашением от УИФА, от ФИФА. Значит, на этом имейле я как бы нахожусь постоянно. Поэтому ни одного э, письма официального у меня на этот имейл не приходило. Это моя официальная переписка с UEFA с ФИФА. В течение пяти лет мой контракт и моих помощников он никогда не менялся. То есть была все время одна же та же цифра в контракте. Она полностью рассчиталась с Здесь, я не вижу здесь каких-то проблем. Еще раз, вы должны понять, я сегодня не обвиняю ни у ни в чем. Я вам расскажу сегодняшнюю ситуацию, потому что э, я считаю, что общественность должна знать. Значит, у нас не было... Э, мы не собирались значит, уходить с команды. Мы собирались и пришли и сказали о том, что мы хотим пролонгировать контракт. Я соблюдал контракт. Значит, никаких переговоров никто ни с кем не вел. Мы же подтвердили о том, что мы готовы пролонгировать контракт. Здесь сидит моя команда, которая говорит об этом. Мы сейчас остались без работы. Значит, будем, мы готовы к предложениям, будем общаться с клубами, с командами. Я с 17 лет, с 18 играю за сборную. Я болел, болею и буду болеть всем сердцем. Пари матч Челси. Амбитнее. Бесстрашнее. Хоробнее. Горки. Це команда Мриги. Пари матч. Официальный партнер футбольного клуба Челси. Мы смотрим всегда уровень, уровень футболиста. Уровень конкуренции, где должен быть. Чемпионат Украины или это должны быть куб, кубковые матчи или чемпионов? Значит, э, э, разные кубки. Мы смотрим на матчи, где происходит самая большая конкуренция. Если мы видим, что игроки конкурируют, что они готовы, значит, играть на уровне национальной команды, значит, мы всех вызывали и всех перепробовали. Понимаете, я не могу вызывать футболистов в национальную команду, только потому, что они хотят очень сильно туда приехать. Вы должны понять, это, это сегодня уровень национальной команды – это восьмерка лучших команд в Европе. И туда мы попали не просто там. Мы выиграли группу, мы обыграли чемпиона в Европе. И на протяжении двух-трех лет команда показывала, отличный футбол. Если тренер видит, что футболист, если бы я видел любого футболиста в чемпионате Украины по моторике, по, по э, своим действиям, потому как он читает игру, готовым, независимо от того, было бы это Динамо Киев или, или Шахтер, я видел, что этот футболист не нравится, он был бы национальным. Очень важно, чтобы молодые футболисты понимали, что для них всегда будут шансы, и это их не будущее и есть возможность расти куда-то и вот эта вера в себя у них должна всегда присутствовать и э, очень очень многие обращают внимание на то, что к сожалению молодое поколение добивает добиваясь какого-то определенного результата для себя да? она останавливается и мы часто наблюдали такие траектории когда мы видели вот-вот какой-то молодой футболист на подходе но потом он останавливается в росте и наоборот начинает проседать поэтому конкуренция это самый важный элемент когда тренеров, как для меня, выбирает футболист. Если футболист выдерживает конкуренцию, как я сказал, я уважаю этого игрока, он ведущий игрок в киевском Динамо, но мы играли по одной системе игры, поэтому для того, чтобы вызывать игрока, потом его не использовать или использовать его вне его позиции. Значит, в свою очередь заставлять его играть не так эффективно для команды. Я честно ему сказал, mm -hmm. я, говорю, я, когда мы будем, concorre. понимаешь, как Se мы можем тебя использовать, мы будем тебя вызывать. Однозначно, Малиновский, Зинченко, Матвиенко, Забарный. Я буду называть to всю to команду. Опять же, есть разные периоды. То есть, образно, 3-4 месяца кто-то находится в лучшей форме. Кто-то чуть, чуть хуже но лидером на, на чемпионате э, Европы однозначно это был Андрей Ермоленко. Он не имея игровой практики, он приехал из первых дней, мы видели эту искорку в глазах. Конечно, мы довольны, но я считаю, что команда могла выиграть лучше, сыграть лучше. Ну, в первую очередь, наверное, травма ведущих игроков. Значит, пошла смена поколения где-то, потому что нехватка коноплян. Значит, это, это игрок, который имел очень большой вес для нас. Тем более, по ходу нам приходилось менять схему, значит, систему игры. Значит, э, когда мы не имели значит, наших вингеров, Значит, нам приходилось варьировать, мы меняли систему игры, э, играя с 5-3-2. Это, э, это все схемы, которые мы использовали, потому что мы видели, какой есть потенциал сегодня у команды. Удачное выступление национальной команды именно было связано с тем, что, э, кстати, УАВ э, и, в частности, значит, Андрей Васильевич сделали все для того, чтобы значит, эти матчи были перенесены, для того, чтобы мы получили время значит, чтобы можно было подготовить команду. Я думаю, что это было самое главное. Это было на отборке чемпионата Европы, когда мы играли матч против Сербии. Значит, мы тоже собрали футболистов раньше, мы дали определенный э, э, всплеск той энергии, которая нам надо была. Значит, э, Чемпионат Европы это совершенно другой турнир. Значит, э, там там через три на четвертый идут матчи. Значит, матч, который мы провалили, это был втор... э, третий против э, против Астрица. Значит, э, мы проиграли его не физически. Мы проиграли его в физических э, дуэлях. В силовых дуэлях. У нас функциональная команда была готова. Но именно в, в этих дуэлях физически мы уступили. Я думаю, что самый тяжелый был это проигрыш против хорватов здесь на Республиканском стадионе последнюю квалификационную игру Чемпионата мира. Это был самый тяжелый момент для нас. Для меня, для моего, для моей команды. И самый приятный И это победа против Швеции. Португаль. Да, порту, ну я я я думаю, что лучший матч, который мы сыграли, это был против португальцев. Но самый эмоциональный момент это был против Швеции.